Здравствуйте, друзья! Данный мини-урок будет посвящен тому, как добавлять наборы из текстов, градиентов, кистей и тому подобное в Photoshop. Текст добавляется очень просто. Если у вас Windows 7, то переходим в меню «Пуск», набираем в поисковике «Шрифты», открываем папку «Шрифты» и сюда переносим те шрифты, которые у вас скачаны. Просто переносим их полностью в папку, копируем и переносим. И они автоматически появляются потом в Photoshop. Что касается градиента. Чтобы добавить градиент в Photoshop, нажимаем «Редактирование», «Управление наборами». И здесь, в зависимости от того, что вы хотите добавить в наборы, кисть, градиент, стиль, узор, выбираем. Мы выбираем градиент, нажимаем «Загрузить», ищем папку, в которой у нас загружен набор градиентов, выбираем необходимый набор, и видите, он автоматически у нас добавляется. Можно загружать много необходимых вам градиентов. Готово. Если у вас стоит Windows XP, то шрифт мы добавляем следующим способом. Мы переходим в меню «Пуск», открываем панель управления, заходим также в папку «Шрифты» и также перетаскиваем туда все шрифты. И они автоматически появятся в настройках Photoshop.